В столице Афганистана, Кабуле, полиция и медики без промедлений приехали к месту, где террорист-смертник взорвал бомбу в торговом районе около Министерства юстиции. По словам официальных лиц, убито по меньшей мере 5 человек. Взрывной волной разбиты окна зданий возле министерства. Ранены около 25 человек. Ответственность за эту акцию взяли на себя талибы. В Кабуле суд приговорил 11 полицейских к 1 году заключения за то, что в марте этого года они не предотвратили бессудной расправы над женщиной. Всего перед судом предстали 49 человек, включая полицейских. Других лиц обвиняли в нападении на женщину по имени Фархунда. Толпа забила ее до смерти после того, как несколько мужчин обвинили ее в сожжении Корана. Ранее в мае 4 были приговорены к смертной казни, а еще 16 к 16 годам заключения. Остальные лица освобождены за недостаточностью улик. В столице Азербайджана Баку загорелся многоэтажный дом. Погибли 16 человек, ранены около 60. Причина возгорания пока не выяснена. Министр внутренних дел Азербайджана заявил, что согласно предварительному заключению для строительства здания были использованы материалы низкого качества. В Таджикистане, в южной провинции Хатлон, завершился первый этап военных учений стран-членов Организации договора о коллективной безопасности. В учениях приняли участие 2000 военнослужащих Таджикистана, России, Армении, Казахстана, Киргизии и Белоруссии. Альянс помогает Таджикистану укреплять оборону вдоль границы с Афганистаном. В столице Казахстана, Астане, активисты адресовали письмо президенту Нурсултану Назарбаеву с просьбой отдать распоряжение государственным учреждениям пользоваться казахским языком. Казахский язык был признан государственным в 1989 году, однако до сих пор многие правительственные учреждения пользуются чаще всего русским. Одна из подписавших утверждает, что ее формуляр на участие в тендере был отвергнут местными властями, поскольку она заполнила формуляр на казахском. В столице Македонии Скопье сторонники премьер-министра Николы Груевски временно расположились возле здания парламента после проведения проправительственного массового митинга вчера вечером. Противники правительства, требующие отставки Груевски, также разбили неподалеку палаточный лагерь. Обе противоборствующие группы провели массовые демонстрации в Скопье после придания гласности записей телефонных разговоров, свидетельствующих о планах правительственных чиновников фальсифицировать выборы и покрыть убийства.